الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि हर शख्स को चाहिए कि अल्लाह ताला का खौफ करे, Бисмиллахир-Рахманир-Рахим. उसकी Хазур говорит, что Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, в одном из писаний написал: «Каждый человек должен быть страшащимся Всевышнего Аллаха, и страх перед Всевышним Аллахом сделает его наследником многих добрых деяний». जो अपने आप को धोखा Затем он сказал: समझ लेते हैं «Главное состоит в том, что хорошим и добрым является тот, кто является хорошим и добрым во время испытания Всевышним Аллахом». Многие люди обманываются, считая себя богобоязненными. Но на самом деле богобоязненным является тот, имя которого записано в списке у Всевышнего Аллаха как богобоязненный. Это то важное назидание, постоянно помня о котором мы будем выполняющими свои обязанности пред Всевышним Аллахом и свои обязанности пред Его творениями должным образом. Но если мы считаем себя поклоняющимися и выполняющими свои обязанности пред Всевышним Аллахом, но при этом проявляем какого-либо вида показуху или притворство, или мы поклоняемся Всевышнему Аллаху, но не выполняем своих обязанностей по отношению к Его созданиям, то такие поклонения не будут приняты в глазах Всевышнего Аллаха и не сделают человека обретающим благоволение Всевышнего Аллаха, а это является целью поклонения человека. तो ऐसी बातें भी खुदा ताला की नज़र में मकबूल बातें नहीं हैं। अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने वाला नहीं बनाती, जो मकसद है इंसान का इबादत करने का। इस वक्त में एक लंबी रवायत है जो एक नसीहत है या वसीयत की सूरत में है, जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ को की थी, आपके सामने पेश करूंगा। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन हज़रत मुआज़ से फरमाया, या मुआज़ो इन्नी मुहद्दिसुका बिहदीसिन इन अंता हफिज़नाहु नफ़ा। ए मुआज़, Теперь я представлю вашему вниманию очень длинное повествование, которое является назиданием и завещанием святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрату Муазу. Однажды святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал Хазрату Муазу: «О Муаз, я расскажу тебе одну вещь, и если ты запомнишь ее, то она принесет тебе пользу. Но если ты забудешь ее, то ты не сможешь обрести милость Всевышнего Аллаха, и у тебя не останется никакого довода в пользу обретения спокойствия в связи с получением спасения. О Муаз, перед созданием небес и земли Всевышний Аллах создал 7 ангелов-стражей. На пути достижения духовной вершины есть 7 ступеней, пройдя которые человек достигает ее. И Он, Всевышний Аллах, назначил в качестве стража каждого неба по одному из этих ангелов. Их обязанностью является пропускать только тех людей, пропускать которых Он разрешил. Далее
Благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Те ангелы, которые назначены для записи поступков человека, взяв поступки человека, которые он совершал с утра до ночи, поднялись к небу, считая эти поступки очень чистыми и достаточными для представления пред Аллахом. Но когда ангелы с этими поступками пришли к первому небу и сказали ангелу-стражу: «Мы пришли, чтобы представить поступки одного слуги пред Всевышним Аллахом, и эти поступки очень чистые», ангел-страж сказал: «Стойте, вам не разрешено проходить дальше. Вернитесь назад и бросьте эти поступки в лицо того человека, которому они принадлежат». Ангел-страж сказал: «Всевышний Аллах поставил меня тут с назиданием, чтобы я не разрешал проходить через эти двери поступкам злословящего человека. Этот человек, с поступками которого вы пришли, чтобы представить их Всевышнему Богу, постоянно злословит. Он злословит людей в их отсутствии». Далее, благородный посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Некоторые другие ангелы, взяв поступки одного слуги Аллаха, поднялись к небу и говорили между собой, что эти поступки очень чистые, и этот слуга совершает их очень часто. И поскольку в этих поступках не было никакого злословия, поэтому ангел-страж первого неба пропустил их дальше. Но когда они поднялись ко второму небу, то ангел-страж этого неба, обратившись к ним, сказал: «Стойте, возвращайтесь назад и бросьте эти поступки в лицо совершающего их». Этот ангел-страж сказал: «Я являюсь ангелом гордости и самовосхваления, и Всевышний Бог поставил меня здесь для того, чтобы я не позволял проходить поступкам того слуги, в котором есть какая-либо часть гордости и самовосхваления. А этот человек с большой гордостью рассказывает о своем добром деле людям. И этот человек, с поступками которого вы пришли сюда, с очень большой гордостью и самовосхвалением рассказывает о своих добрых поступках среди людей». Далее святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Еще одна группа ангелов, взяв поступки одного человека, которые в их глазах были наполнены светом, поднялась в небо. Среди этих поступков были милостыня, посты, молитвы, и ангелы, записывающие поступки человека, были удивлены тому, как трудится этот слуга Божий ради довольства своего владыки. И поскольку в этих поступках не было ни малейшего злословия, ни гордости, ни самовосхваления, поэтому ангелы-стражи первого и второго неба их пропустили. Но когда они приблизились к дверям третьего неба, то ангел-страж третьего неба сказал: «Стойте! Заберите поступки, с которыми вы пришли, чтобы представить их Всевышнему Аллаху, и бросьте их в лицо тому человеку, которому они принадлежат». Ангел-страж сказал: «Я являюсь ангелом высокомерия. Меня Всевышний Аллах поставил у дверей третьего неба с назиданием, чтобы я не пропускал в эти двери такие поступки, в которых присутствует даже самая малая часть высокомерия. Этот человек, с поступками которого вы пришли, является очень высокомерным. Он считает все только своими заслугами и относится к другим людям с высокомерием. Он сидит в обществе людей, высоко задрав голову. Его поступки кажутся вам хорошими,
но они не приняты Всевышним Аллахом. इसके अमाल वो तुम्हारी नजर में अच्छे नजर आ रहे हैं, लेकिन वो खुदा ताला की नजर में मकबूल नहीं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, Далее святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: затем четвертая группа ангелов, взяв поступки одного слуги, поднялась на небо. И эти поступки казались им подобными сияющим звездам. Среди этих поступков были молитвы, восхваление Бога, хадж и умра. Эти ангелы с этими поступками поднимались от неба к небу и достигли четвертого неба. Ангел-страж этого неба сказал им: «Стойте, возьмите эти поступки и бросьте их в лицо совершившего их». Он сказал им: «Я являюсь ангелом самодовольства, и Всевышний Аллах повелел мне, чтобы я не пропускал поступки, в которых есть самодовольство. Поступки того человека, который считает себя сотоварищем Всевышнего Аллаха, и в нем присутствует чувство самодовольства, и в нем нет чувства искреннего служения Всевышнему Аллаху, не могут быть пропущены через двери четвертого неба. Мой владыка повелел мне не пропускать поступки того человека, который примешивает к своим поступкам самодовольство. Такие поступки не принимаются Всевышним Аллахом». Далее святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: пятая группа ангелов, взяв поступки одного слуги Аллаха, поднялась в небо. Они думали об этих поступках, что они красивы, как невеста, которая украсила себя, и от нее исходит благоухание ради своего мужа. Но после того, как ангелы прошли 4 неба и приблизились к 5-му, ангел-страж этого неба сказал им: «Стойте, возьмите эти поступки, бросьте их в лицо того человека и передайте ему: твой владыка не принимает твои поступки». Он сказал им: «Я являюсь ангелом зависти, и мой владыка повелел мне не пропускать в двери 5-го неба того человека, у которого есть привычка завидовать. Этот человек завидовал каждому образованному и каждому совершающему добрые деяния человеку». Хазур объясняет: то есть я не пропущу в двери поступки этого человека, потому что когда он видел какого-то образованного человека и совершающего добрые деяния человека, он завидовал ему. Поэтому его поступки ни в коем случае не могут быть пропущены в эти двери. Далее святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: шестая группа ангелов, взяв поступки одного человека, поднялась в небо. И пройдя 5 небес, они приблизились к 6-му небу. В числе этих поступков были посты, молитвы, закат, хадж и умра. И ангелы думали, что эти поступки будут приняты Всевышним Аллахом. Но когда они приблизились к 6-му небу, ангел-страж сказал: «Стойте, вы не можете идти дальше. Этот человек не проявил милосердия ни к одному из слуг Всевышнего Аллаха. А меня Всевышний Аллах поставил меня здесь для того, чтобы я не пропускал в эти двери поступки, лишенные милосердия. Поэтому вернитесь и бросьте эти поступки в лицо этого человека и скажите ему, что в своей жизни, вместо того, чтобы проявлять милосердие,
ты угнетал слуг Всевышнего Аллаха. Как Всевышний Аллах может проявить милосердие к тебе, если ты не проявлял милосердие к слугам Всевышнего Аллаха? Далее, благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: другие ангелы, взяв поступки одного слуги Божьего, пройдя небо за небом и дверь за дверью, приблизились к 7-му небу. В числе этих поступков были молитвы, посты, соблюдение фикха, иджтихад и богобоязненность. Далее, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: его поступки издавали гул, подобный пчелиному гулу, и ангелы воспевали эти поступки. Какую прекрасную вещь мы несем для представления ее перед Всевышним Аллахом. Эти поступки излучали свет, подобный солнечному свету. Их было настолько много, что их несли 3000 ангелов. Но когда они достигли дверей 7-го неба, ангел-страж, который был поставлен там, сказал: «Стойте! Вы не можете идти дальше. Бросьте эти поступки в лицо этого человека и лишите его разума, потому что Всевышний Аллах повелел, чтобы я не представлял перед ним такие поступки, которые не совершаются только ради благоволения Всевышнего Аллаха, и в них примешано что-то иное. А этот человек совершил эти поступки не ради Аллаха. Этот человек, гордо подняв свою голову, рассказывал о фикхе и иджтихаде для того, чтобы его считали занимающим высокое положение и прекрасным богословом. Он совершил эти поступки только ради хвастовства, а не ради моего благоволения. И он имел целью обрести известность святого человека, и чтобы его поминали на собраниях богословов. Всевышний Аллах не принимает такие поступки, которые не совершаются только ради Всевышнего Аллаха, и в них примешана показуха. Ангел-страж 7-го неба сказал: «Мне повелено не пропускать такие поступки, поэтому вернитесь и бросьте эти поступки в лицо этого человека». Далее, благородный пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: еще несколько ангелов, взяв поступки одного человека, поднялись в небеса, и ангелы-стражи всех 7 небес разрешили им пройти, и у них не было никаких возражений против его поступков. Каждый ангел-страж сказал: «Кажется, что все его поступки правильны, поэтому все они разрешили ему пройти». У них не было никаких возражений, и каждому ангелу-стражу его поступки показались правильными, поэтому они разрешили ему пройти. В числе этих поступков были закат, посты, молитвы, хадж, умра, и была хорошая нравственность и поминание Бога. Когда ангелы с этими поступками отправились ко Всевышнему Аллаху, вместе с ними отправились к Нему и ангелы-стражи небес. И пройдя через все двери, они пришли во дворец Всевышнего Аллаха. Все ангелы предстали перед Всевышним Аллахом и обратились к Нему со словами: «О наш Владыка, этот Твой слуга постоянно поклоняется Тебе, и мы являемся свидетелями того, что он совершил добрые деяния и проявил искренность, и проводил дорогое для него время, выполняя Твои повеления. Он является очень искренним слугой. В нем нет никакого недостатка». Словом, они произнесли много хвалебных слов в его адрес. Всевышний Аллах сказал:
Я поставил вас только для того, чтобы вы записывали и хранили поступки. Вы видите только очевидные поступки человека, а я вижу сердце своего слуги. Этот слуга, совершивший эти поступки, не желал моего благоволения, а напротив, его намерение и желание было совсем другими. Кроме меня, он хотел порадовать кого-то другого. Да пребудет на нем мое проклятие. Услышав это, все ангелы вскричали: «О наш владыка, на нем твое проклятие и наше проклятие». И затем все 7 небес и все творения, пребывающие на них, начали проклинать его. Когда Хазрат Муаз услышал это назидание, завещание святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, его сердце задрожало от страха пред Аллахом, и он сказал: «О посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним! Если таково состояние наших поступков, то как мы можем обрести спасение? И как мы можем спасти себя от гнева своего владыки?» Он сказал: «Следуйте моей сунне и будьте убеждены в том, что сколько бы хороших поступков не совершал слуга Всевышнего Аллаха, в них остаются недостатки, поэтому не гордитесь своими поступками и будьте убеждены в том, что ваш Бог такой, что Он, несмотря на недостатки своих слуг, прощает их. Следите за своим языком и не причиняйте им никому никакого вреда, и не используйте никаких плохих слов, и не считайте себя более богобоязненными, чем другие. И не объявляйте о своей богобоязненности и не примешивайте мирское к своим поступкам, совершаемым ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха и будущей жизни. И не старайтесь создавать смуту между людьми и не разделяйте их. Но если вы будете это делать, то в судный день вас будут грызть собаки ада. И не выставляйте свои поступки на показ всему миру. И тогда Аллах проявит к вам свою милость. और जो अमल तुम खुदा ताला की रजा और उखवी जिंदगी में फायदा हासिल करने के लिए करते हो, उसमें दुनिया की आमेज़श न करो। वला तो मज़े के नासा व यो मज़े को का किलाबुल नार, और लोगों में फितना और फसाद पैदा करने और उन्हें फाड़ने की कोशिश न करो। अगर तुम ऐसा करोगे तो क़यामत के दिन जहन्नम के कुत्ते तुम्हें फाड़ देंगे। वला तराआ बेअमल एकन नास। Поэтому возможность совершения искренних и принятых Всевышним Аллахом добрых деяний даруется нам только тогда, когда мы помним о прекрасном примере святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он, несмотря на хорошие вести об успехах, помня о своих слабостях и слабостях своей уммы, общины, с большой болью молился о прощении. Несмотря на то, что Всевышний Аллах принял его мольбы и даровал ему радостные вести о будущем, он продолжал молиться, простираясь ниц пред Всевышним Аллахом с рыданиями и с большим беспокойством. Когда у него спросили о причине его рыданий, он сказал: «Всевышний Аллах неизменен. Во-первых, из страха перед Ним. И во-вторых, разве я не должен быть благодарным Ему за Его многочисленные милости, дарованные мне?» Хазур объясняет: то есть, если Всевышний Аллах даровал мне так много благ и даровал мне обещания относительно моей уммы, разве я не должен быть благодарным Ему за это? Это тот прекрасный пример, который он представил нам. Когда дело касалось прав людей,
то Он помогал каждому человеку, независимо от его религиозной и национальной принадлежности. Он помогал каждому, кто обращался к Нему с просьбой о помощи. Каждый человек получает какую-то часть Его милосердия, каждый человек получает благословение Его любви. Далее святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Имея страх перед Всевышним Аллахом, поклоняйтесь Ему так, как я поклоняюсь Ему, и станьте Его благодарными слугами, такими же, как я. Станьте слугами Всемилостивого, как я. Если вы будете следовать моим добрым примерам, то вы станете собирающими милости Всевышнего Аллаха. Если вы бескорыстно будете соблюдать права слуг Всевышнего Аллаха так же, как я, то вы будете собирающими милости Всевышнего Аллаха. Если вы будете довольствоваться только своими добрыми деяниями и будете зависеть от них, считая, что вы совершаете много добрых деяний, то вы не сможете стать наследниками милости Всевышнего Аллаха. Поэтому для того, чтобы следовать сунне и прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нам необходимо проанализировать себя и, поклоняясь Всевышнему Аллаху, просить Его милости. Мы не знаем, достигает ли наш поступок того уровня, которого желает от нас Всевышний Аллах. Поэтому мы должны молиться о том, чтобы Всевышний Аллах сделал наши поступки достойными Его благоволения, и затем Он принял их исключительно благодаря Своей милости. Наши поступки не должны быть такими, чтобы по причине примешивания к ним чего-то мирского они были брошены нам в лица. Мы должны молиться о том, чтобы в этом мире мы тоже обрели рай Всевышнего Аллаха. И совершая каждый поступок, желая снискать благоволение Всевышнего Аллаха, мы стали получателями благоволения Всевышнего Аллаха в этом мире и стали наследниками рая Всевышнего Аллаха в будущей жизни. Пусть Всевышний Аллах исключительно по Своей милости примет наши молитвы. После пятничной проповеди я возглавлю заупокойную молитву по 2 умершим и 1 мученику. Наш уважаемый Иджаз Ахмад Кияни, сын уважаемого Башира Ахмада Кияни из квартала Арангитаун, Карачи, обрел мученическую смерть 18 сентября. Инна лилляхи ва инна илайхи роджиун. Неизвестные расстреляли его и сделали мучеником в квартале Арангитаун, Карачи. Уважаемый Иджаз Ахмад Кияни 18 сентября 2013 года утром в 7:30 выехал на мотоцикле на работу. И согласно свидетельским показаниям, к нему приблизился мотоцикл, на котором сидели 2 человека. Они открыли по нему огонь, 2 пули попали в него в области левых ребер. По этой причине он упал с мотоцикла, но пытался подняться, а совершившие нападение снова начали стрелять по нему. Он поднял руки, чтобы защитить себя, но 3 пули попали ему в грудь. После этого он упал.
и они выстрелили ему в затылок, и он обрел мученическую смерть. Инна лилляхи ва инна илляйхи роджиун. В прошлом году, 21 августа, муж его сестры, уважаемый Захур Ахмад Кияни, тоже обрел мученическую смерть в этом районе. Ахмадият в семью уважаемого Иджаза Ахмада пришел благодаря двум дядям его отца, уважаемого Мухаммада Юсуфа Кияни и уважаемого Мухаммада Саида Кияни. Они оба обрели честь принести обет верности и войти в лоно Ахмадийской общины в 1936 году. Оба дяди его отца были очень образованными людьми. Прочитав книги общины, они оба обрели возможность принести обет верности. Семья покойного мученика была родом из Премкота Музафар Абада Азад Кашмира. Уважаемый Иджаз Ахмад Кияни родился в Карачи 1 декабря 1984 года. Там он закончил среднюю школу и после этого получил работу водителя в армии. Он обрел мученическую смерть в возрасте 29 лет. В 2009 году состоялась его свадьба с госпожой Сабией, дочерью уважаемого Раджаха Абдурахмана из города Котли в Кашмире. Покойный мученик был очень искренним, миролюбивым, мягким и молчаливым человеком. Он всегда был готов служить общине и всегда проявлял повиновение, когда бы его не призывали послужить общине. Брат мученика, уважаемый Эяс Ахмад Кияни, рассказал, что за день до своей мученической смерти мученик заплакал при упоминании об уважаемом Захуре Ахмада Кияни мученике, потому что он очень уважал уважаемого Захура Ахмада Кияни, он считал его своим старшим братом и отцом. После мученической смерти Захура Ахмада Кияни не было ни одного дня, чтобы он не пришел в его дом и не спросил о его детях. Мученичество Захура Ахмада Кияни повлияло на него очень сильно. Мать покойного мученика рассказала, что Всевышний Аллах даровал им этого сына после его 4 сестер и продолжительных молитв. Он говорил умные вещи, относился ко всем с любовью и уважением. Уходя на работу, он пожимал мне руку и прощался со мной. Он беспокоился о моем лекарстве и заботился о своих сестрах, как старший брат. Он был очень мягким человеком. Каждый раз, когда он приносил домой что-то из пищи, он хотел поделиться со всеми домашними. Его жена рассказала, покойный мученик был человеком с очень хорошим характером. Он соблюдал права каждого человека, он был хорошим сыном, хорошим братом, хорошим отцом и хорошим мужем. Когда бы я ни проявляла беспокойства, он всегда успокаивал меня и обращал мое внимание ко Всевышнему Аллаху. И он с большой любовью относился к детям. После мученической смерти мужа своей сестры он неоднократно выражал желание, чтобы он оказался на его месте. У покойного мученика, кроме его родителей, осталась его уважаемая жена, одна дочь Дурри Адан Иджаз 4 лет и сын Бурхан Иджаз 1,5 лет. Сейчас ситуация в Пакистане, и особенно в Карачи, очень плохая. Кажется, что какая-то группировка занимается убийствами мусульман Ахмади. Пусть Всевышний Аллах создаст средства их наказания. На самом деле, все это совершается муллами и их помощниками. Пусть Всевышний Аллах как можно быстрее создаст средства наказания этой группировки. Мы очень нуждаемся в молитвах. Особенно плохое положение в Карачи, но похожая ситуация по всему Пакистану. Были предприняты попытки похищения и убийства мусульман Ахмади в Лахоре и других местах. Да охранит Всевышний Аллах всех мусульман Ахмади своим охранением и возьмет под свою защиту.
Имя второго умершего – уважаемый Абдул Мумин Дервиш, сын уважаемого Аллах Дета. Он был дервишем Кадияна. Он скончался 11 сентября 2013 года после непродолжительной болезни в возрасте 9-7 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он родился в провинции Синд в 1916 году. Затем его семья переселилась в поселок Джаравалла в районе Фейсалабада. Там он вырос и получил начальное образование, и около 1945 года он приехал в Кадиян для получения религиозного образования. Там состоялась его первая свадьба, но из-за раздела Индии этот брак разрушился, и у него от этой жены не было детей. Второй раз он женился в тот период, когда он был дервишем Кадияна, на Аматулле Фахмиде, дочери уважаемого покойного Саеда Мухиюддина. Она была внучкой уважаемого Саеда Васикуддина, сподвижника Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Она родила ему 8 детей, 5 сыновей и 3 дочерей. Все 5 его сыновей имеют честь служить общине. Он прожил свою жизнь дервиша в Кадияне очень просто и с большим терпением. Он жил за счет торговли в своем небольшом магазине и какими-то подработками. Он служил общине в отделе гостеприимства. Он с большой страстью проповедовал немусульманам и имел честь служить общине в качестве проповедника в деревнях. В это время он получил диплом литератора. Он был человеком, регулярно совершавшим все молитвы и посты, искренним и преданным. Несмотря на свою слабость, он стоя совершал свои молитвы до последних дней своей жизни. Он очень сильно любил священный Коран и постоянно читал его. Покойный, по милости Всевышнего Аллаха, был Мусси. Имя третьего покойного – уважаемый шейх Рахматуллах. Он скончался 12 сентября после непродолжительной болезни в возрасте 94 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он принял Ахмадият в 1943 году в возрасте 24 года. Он начал свою трудовую деятельность в посольстве США в Дели в качестве клерка. В 1946 году он переселился в Лахор, затем через год он переселился в Карачи, где он начал работать у Чодри Шаха Наваза, занимаясь импортом лекарств. И поскольку у него не было своего жилья, он жил в офисе. В 1950 году он с помощью Чодри Шах Наваза открыл свой личный бизнес, и Всевышний Аллах вложил много благословений в этот бизнес. Хотя он закончил только среднюю школу, но казался очень образованным человеком. Каждый думал о нем, что он очень образованный человек. В 1950 году он был назначен заместителем главы общины Карачи. Во время смуты и беспорядков против общины Хазрат Обетованный Реформатор временно назначил его на место Чодри Абдуллы Хана главой общины Карачи, поскольку Чодри Абдулла Хан был государственным служащим и существовала опасность того, что он лишится работы. По причине продолжительной болезни Чодри Абдулла Хана он исполнял обязанности главы общины Карачи. Он проработал на этой должности до 1964 года. В истории общины Карачи написано, что во время смуты против общины в 1953 году Хазрат Обетованный Реформатор создал организацию Садр Анджуман Ахмадия в Карачи, и он назначил шейха Рахматуллу главой этой организации. Он был членом комитета общины по обеспечению безопасности в период болезни Хазрата Обетованного Реформатора. Он был человеком, преданным Ахмадийскому халифату, верным человеком, возносящим многочисленные мольбы и совершающим финансовые пожертвования. Он был щедрым и искренним человеком. Он, говорит Хазур, проявлял ко мне любовь и уважение после того, как я стал халифом общины. Он ощущал самые маленькие затруднения, которые у меня возникали. Он оказывал материальную помощь друзьям, родственникам и нуждающимся людям. У него был широкий круг друзей.
У него были друзья по всему миру, и он занимался проповедованием по всему миру. По милости Всевышнего Аллаха, он был муссей. Его сын, господин доктор Насим Рахматулла, уже в течение долгого времени является главой общины города Клюленд в США и заместителем главой общины США. Он служит общине в качестве администратора веб-сайта общины alislam.org. Его второй сын, шейх Фархатулла, является заместителем главы общины Фейсалабада. Он также является председателем комитета общины по промышленности и торговле, расположенного в городе Рабва. Одна дочь покойного, уважаемая Джамиля Рахмани, служит в женской организации общины Великобритании. Ее муж, господин Гулам Рахмани, долгое время служил общине Великобритании в отделе завещаний. Младшая дочь покойного, Нудрат Малак, является главой женской организации в штате Колумбия в США. Да возвысит Всевышний Аллах всех этих покойных степенями в раю и дарует терпение их близким. И особенно родителям мученика, молодой сын которых стал мучеником. Пусть Всевышний Аллах дарует всем им терпение и мужество, и сам станет их защитником и охранит их своим охранением. Еще одна вещь, о которой я хочу вам сказать, это то, что, иншааллах та'аля, я уезжаю на несколько недель. Молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах сделал мое турне благословенным и по своей милости позволил достичь его целей. Алхамдулиллах, нахмаду ва настаину ва настагфиру, ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейхи. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله